Виктор Алексеем Шевченко, продемонстрировали вам свою разработку, компьютерную систему сравнительного анализа электронных текстов. Я тогда еще говорил, что несмотря на такое скучное канцелярское название, эта система имеет очень интересные приложения, в частности, в высших учебных заведениях и высшей аттестационной комиссии Украины. Эта система, я напомню, осуществляет сравнительный анализ текстов, которые могут быть написаны на разных языках, на английском, на французском, на немецком, на русском, на украинском. И целью функционирования этой системы является выявление совпадающих фрагментов в разных текстах. Мы сознательно избегаем таких слов, имеющих обвинительный угол, типа плагиат, компиляция, списывание, там, недобросовестность и, и все такое прочее, мы лишь констатируем факт совпадения некоторых фрагментов в разных текстах. Побудительным мотивом создания этой системы, я об этом тоже говорил, уже, но поскольку, может быть, аудитория несколько изменилась по своему составу, я хочу вести все короткие. Побудительным мотивом создания этой системы явилось то безобразное, безобразное положение вокруг высших учебных заведений и вокруг диссертационных работ. Я не знаю, как у вас, у нас просто не было возможности посмотреть, у нас вокруг каждого вуза, все столпы, обклеенные объявлениями, готовлю под заказ. Контрольные работы, курсовые работы, магистрские, выпускные. По крещатику ходит дядя с рекламой формы сэндвич, и большими буквами у него на груди и на спине написано «Готовим диссертации под заказ». Все это открыто, никто не стесняется, это уже стало индустрией бизнеса. С этим, конечно же, необходимо бороться, потому что разговоры о качестве подготовки специалистов на фоне той ситуации, когда каждая контрольная курсовая работа продается и покупается, когда зачастую сами преподаватели продают студентам дипломные проекты, которые выполнены были под их руководством, под формальным или фактическим, несколько лет назад, эти разговоры о качестве подготовки специалистов носят как бы это сказать чисто теоретический сколастический характер и тем более знаете, диссертам... интересный диссертам... момент интересный момент с тех пор как в 2004 году мы проверили подвергли проверке дипломные проекты и магистрские выпускные работы которые защищались у нас на факультете так вот в следующем году таких безобразий уже нет. Правда, после проверки кадровый состав нашего факультета претерпел некоторые изменения. Я имею в виду преподавательский состав. Это так, ну, это конечно. Так можно сразу... Да, диссертация. По педагогическим наукам покажите, пожалуйста. Все, По экономическим? Да, Почему? Наоборот. Наоборот. А, Михаил. Да, пожалуйста. Могу даже сразу комментарий на вопрос. Ну вот, технология довольно простая. Выбираем следующий цвет. Целый день работа у нас. И видим, ну пример. Прошу не обращать внимание на фамилии. Совпадение фамилии есть случай. Все герои являются выдуманными, да? идет просмотр потом текста. Как вы видите, зеленый вот, пожарик — это номер работы, с которым имеет аналог текстового сопровождение. Это, в данном случае, автореферат докторской диссертации. Вот хорошо засветился, видите, 154-я работа. Мы делаем просто белые просмотр, с какими работами пересекается данная работа. кроме того, что мы видим текстовое сопротивление, мы еще видим перечень работ не по названию, а по содержанию, с которыми пересекается эта работа. Мы не ожидали сами такого эффекта, но он получился случайно. И тогда мы выбирали эти работы все, делали буквально перевер, проверку перекрестную с этими диссертациями... Извините, Анатолий Ильич, мы не ожидали таких результатов, но они появились не случайно. Ну вот видите, как хорошо заглядело, да? синий цвет, то есть яркость цвета определяет степень совпадения. Скажем, если прямо он горит таким ярким цветом, да, и действительно не И по мере затухания, там, скажем, десяти, 6, 5, 4, все на синий 3. меньше трех у нас не будет. Если можно, микрофон. Да, для того, чтобы убедиться в том, что это так, мы пытаемся с этого перечня эту работу, 154 порядка времени было, да? Иногда, но очень доходчиво, можно сразу сказать, что работа, товарищ, соискатель, в ученой Ну нельзя же так нахально переписывать О. Ну вот. Так, ну, прошу вас, фамилии не надо. Смотрите, вот это идет проверка уже этого авторефератора. с этим. И вот мы ну, вот это со всей базы автореферата, которые могут писать. В микрофоне не слышно. Так, ну доходчиво, да? Это докторский на красиво, там слишком много докторов. Давайте лучше джет выберем в Они, кстати, более успешно переписываются. Под заказ. То в Украине, хотя никто такую статистику не видел, я думаю, этот процент выше, потому что нам неизвестны случаи, когда украинскую диссертацию в России переводили на русский язык и там защищали. Зато случаи обратные, когда брались российские диссертации и переводились на украинскую мову. Вот таких случаев очень много. И один из них, вот вы сейчас можете увидеть, на одной стороне текст русский, на русском языке, наоборот, слева, значит, слева на русском, а справа на украинском. Можете почитать, что захватить. Это по юридическому? Это такое юридическое. Это совершенно конкретно. А, это которое потом отменена да? Нет, еще нет. Она будет отменена. Следующую Но мы не виноваты здесь. Он сам. Это работа выполнена ну, по, может, заказу ВАГа. Мы работаем исключительно с диссертацией, исключительно по заказу ВАГа. Ну, ну заказу вот, легко проверить сразу вот поэтому. Если вы заключены в первую группу, я все же думаю, что в первую группу стоит таким вот пошло поехало. То есть каждое предложение, которое есть, да, оно четко нам сразу соответствует. Точно так же мы делаем адрес безвредия. Indeed. And the acronym uh, is geographical information. In the implementation of проект называется, вы видите огромный проект, GIMP. Что это включается? Каждая буква в данном случае имеет свое uh, смысловое значение. Uh, означает дословно это название следующее. Uh, географическая информация во внедрении основанное сетевого и дистанционного обучения в сфере принятия решений по охране окружающей среды. Траектория обучения – это вот те возможности, которые как раз открывают эти системы. Ну и самое главное, вот насчет глаз. Если нет мотивации у студента, то все это всего лишь инструмент. Только мотивация определяет действительно то, что на самом деле, какие профессиональные компетенции может получить Спасибо большое. Так, значит, у нас еще осталось два небольших доклада, два небольших, поэтому просьба, значит, мой небольшой доклад. Значит, я, может быть, должен был сделать этот доклад и в самом начале, но я думаю, что вот вы выслушали доклады, вы уже прекрасно ориентируетесь в том, что на самом деле